Ситуация на птицефабрике Божонков в последнее время действительно вызывает озабоченность областной администрации, перебои с выплатой заработной платы. Но вот конкретно по сегодняшнему дню вот мы с Леной Витальевной связались с руководителем, господином Ахметовым. Он клятвенно заверил, что сегодня аванс будет выплачен. Хотя там еще, в принципе, есть 3 дня, но вот генеральный директор сегодня обещал выплатить зарплату. Мы, соответственно, тоже там у нас есть свои взаимоотношения. Постараемся ему несколько более, так скажем, заавансировать те платежи, которые в областной нашей программе должны планировать в более поздние сроки.